Друзья, всем привет! Сегодня я продолжаю скульптурно-глубокотканную методику. Спасибо за ваши вопросы в предыдущем ролике, который вы оставили. Спасибо за вашу обратную связь, которую вы даете в Телеграме. Ну, дальше я перехожу плавно к лицевой зоне. Буду работать с мимической мускулатурой. Здесь у меня техника из миофасциального массажа будет. Плавно заходим на зону декольте. Здесь мы запускаем тоже лимфосистему на лимфатические узлы, которые под ключицей. Мы их вот такими помпажными движениями активируем. Это очень важно. Вот эта методика позволяет работать хоть с любым типом старения. Мелкоморщинистый, усталый тип, деформационно-отечный, мускульный тип. Во всех типах старения мы применяем активный лимфодренаж. Так, плавно я захожу на подключичную зону, потому что у меня здесь грудной проток. Вообще лимфосистема, не как кровеносная система, у него нет мотора. И лимфа у нас очень медленно двигается по телу, поэтому методика хороша тем, что улучшает иммунитет в разы. По лимфе двигаются продукты распада, шлаки, бактерии, поэтому методика лимфодренажного массажа я люблю как базу использовать во всех своих методиках. Применима для всех, полезна для всех. И я считаю, любой массаж с дренажа должен начинаться. Тем более, когда мы работаем с лицом, даже если ваша клиентка не сильно отекает, с этим проблем нет. Нужно применить дренаж. Делая лимфодренаж, многие боятся, что у клиента и так-то тонкая кожа, лицо потом не обвиснет. Есть такой страх. Хочу сказать, если правильно делать дренаж, то ничего не случится, не обвиснет кожа, тем более кожа не растянется. Не нужно этого бояться. Просто интенсивность техник можете правильно подобрать. У кого подкожная жировая клетчатка очень тонкая, массаж можно делать раз в неделю. С упором на лимфодренаж. А если у кого подкожная жировая клетчатка толстая и, правильно скажем, не тонкая, и лицо наоборот после уколов красоты отекает часто, то технику, эту методику можно применить 2 раза в неделю. Я иногда через день 3 раза в неделю делаю. Конечно, это все согласуем с клиентом, нужно все учитывать, у каждого все индивидуально. Но кожа не растягивается. И я плавно перехожу на зону щитовидки. Я пока не буду трогать. Даже если я скрутки буду делать, я потихоньку вот такие приемы. Здесь у меня масляная, я не давлю вниз, вовнутрь. Просто кожную складку беру настолько, насколько это возможно. Мягкие техники. Лимфодренаж – это очень мягкая форма массажа. Можно даже вот так вот работать. Видите, я все сливаю в ключичную зону. Грудино-ключично-цистовидный отросток шеи. Не бойтесь, мы берем Я не давлю на поперечный отросток, очень аккуратно, как будто бы вот такие заломы делаю. Это такая длинная красивая мышца, которая выделяется в зоне платизмы, когда мы повороты в сторону делаем. Если есть асимметрия на лице, то обратите внимание на положение этой кивательной мышцы. Если лицо отекает, то можно даже немножко вибрационной техники массажа применить. Это очень хорошо
при застое лимфы на подбородочной зоне. Вот. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Угу. И плавно перехожу на подчелюстное пространство. Но перед этим делаю помпажные движения. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Угу. После этого я захожу на подчелюстное пространство. И здесь я прорабатываю диафрагму рта, так называем, да? Если очень сильное напряжение в этой зоне, у нас скапливается жидкость, то есть этот отек может перейти в стадию фиброза, и у нас от застоя уже формируется второй подбородок. Конечно, нужно учитывать, если очень узкая челюсть, то генетически тоже разные случаи бывают, склонность есть там к образованию второго подбородка, да? Это от формы челюсти тоже зависит на самом деле. Но, тем не менее, я подушечками пальцев немного углубляюсь в пространство подчелюстное, да, подчелюстное пространство, да. И здесь у меня активируются лимфатические каналы. Угу. Расслабляю диафрагму. Можно заметить, у клиента активное слюноотделение может пойти. Угу. И дальше вот так вот сливаю. Угу. Угу. Так, перед массажем лица я еще раз немного прорабатываю ушную раковину. Раз, два, три, четыре. Нужно... Я специально не одеваю на голову щипчик, потому что я часто захожу в волосяную часть. Да? Смотрите, когда вы прорабатываете ушную раковину, не берите вот так вот за кончик, да? Не надо вот так вот держать. Лучше держать нужно вот так вот основательно, то есть захват ткани основательно. Вот. Разгибаем указательный палец, ставим как опору, да? И сверху большим пальцем захват делаю. Видите? У меня опора вот это ребро моих пальцев, моего указательного пальца. Так. Раз, два, три, четыре, пять. Прямо от основания двигаю. Если болезненно, то очень медленно. Конечно, вам нужно спросить, уточнить у клиента, нет ли воспалительных процессов, да, с уха, горла, носом. Угу. Раз, два. Прием ножница. Раз, два, три, четыре, пять. Сливаю. Прорабатываю вторую зону. Если клиент пришел с запросом уменьшить носогубную складку, берите во внимание, что ушную раковину нужно проработать хорошенько перед носогубной складкой, перед лицом. Здесь мы активируем лимфатические каналы. Во-первых, уходит хорошо отечность, улучшится циркуляция крови. Это очень полезно для венозного оттока, да и в целом, когда мы заходим к мимической мускулатуре, у нас все прилегающие зоны уже они размягчены, они готовы. Угу. Ну, можно сделать вот. Пару раз вот сливаем. Для сегодняшнего эфира я постаралась вот все ключевые зоны немножко объяснить, почему я так делаю, почему я применяю. Но я на курсе, я же обучаю еще онлайн, офлайн, очно, онлайн.
я более глубже объясняю, что какие мышцы с чем взаимодействуют, где крепятся, почему те или иные техники мы прорабатываем на лице. Все объясняю, даю по терминам, всю информацию даю. Так, к лицу потихоньку заходим. На лице, смотрите, тонкая кожа действительно, но не могу сказать, что подкожная жировая клетчатка очень тонкая, да. Скорее всего, у моей клиентки смешанный тип старения с мускульным типом старения. Но еще дополнительно я бы добавила мелко морщинистой. Можете глаза не открывать, просто прищуриваться можете. Угу. Угу. Отношу клиентку к мускульному типу старения. Здесь я буду применять какие техники. Во-первых, я при первой процедуре просто хороший дренаж в зоне шейно-воротниковой зоны и применила бы только миофасциальную технику. Можно работать просто без косметических средств, без масла. У меня с миофасциальной техники так и так проработаются все группы мышц. Это и мимическая мускулатура, и жевательные мышцы. Да? Улучшится кровообращение, контурируется овал лица. Можно, конечно, подключить еще букальную технику, но можно исправляться при первой встрече. Можно и без букалки, если честно. Техника, методика миофасциального массажа будет работать на улучшение тургора кожи, излишнее напряжение в зоне лба, носогубной складки или вот локально на межбровке тоже снимет напряжение и улучшится сама ткань. Угу. Работаем от подбородка и ведем к внешнему углу, да? От центра к периферии. И сброс делаем. Угу. Когда сброс делаем, у нас выполняется функция дренажа еще. Угу. Очень люблю методику миофасциальную, потому что одна из причин это, то есть один из элементов, даже можно сказать несколько элементов: мышц, кожа, фасция, подкожная жировая клетчатка, надкостница, да? Вот эта методика доходит, вот формирует вот такие приемы от надкостницы, видите? Без масла даже, когда мы работаем, поэтому она действительно эффективна, подходит для всех типов старения. Кто мастер, может ориентироваться, у кого европейский тип лица, вы можете просто маслянистый, кремообразный, то есть ваше косметическое средство должно быть. Вы на нем можете выполнить эти же техники. Угу. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Закрепляем. И сливаем. Несколько минут проработала. Одну часть перехожу на вторую зону. Угу. На каждой линии где-то 4-5 раз проводим. Угу. От угла рта к внешнему углу. Такие валикообразные приемы. От носогубной складки, там, где у нас большая и малая скуловая мышца. Угу. Угу. Можно захватить мышцу, которая поднимает верхнюю губу, и угол рта, они крепятся вот тут. Угу. Угу. Внешний угол глаз, где у нас височная зона, вот туда я могу ввести и потихоньку зафиксировать фиксирующие движения. 1, 2, 3, 4.
вижу, да? Заходим на центральную зону лица. Теперь это у нас подбородочная мышца, которая часто напрягается. Я бы поразмяла мышцу подбородочную с мышцами-депрессорами. Вот так вот. Кстати, этот прием очень хорошо улучшает кровообращение в десне. Полезно для десен наших. Угу. Прочесываем. Угу. И работаем локально с зоной носогубки. Причин носогубных складок может быть очень много. Даже банально там вырвали зуб на нижней челюсти, это все ведет к асимметрии лица со временем. Ткани западают. И с одной стороны может больше проявляться носогубная складка. Либо застой в этой зоне, воспаление в гайморовых пазухах, кстати, тоже часто приводит к образованию носогубных складок. Это очень интересная информация, многие даже не догадываются об этом. Но вот санацию уха, горла, нос, миндалин, по необходимости нужно делать, иногда как профилактику. Тоже солевым раствором, да, там, майна база. Здесь лор-врачи, наверное, могут порекомендовать действительно, чем можно промывать, да. Носовые гайморовые пазухи бережем и лечим, если у вас есть воспаление. Это тоже ведет к образованию носогубных складок, к отекам, и борозды могут образоваться. Так, и я плавно через носовую мышцу перехожу локально куда? На межбровку. Межбровная зона. Я до этого, когда прорабатывала воротниковую зону, проговорила, да, что мы при массаже, при первом блоке уделяем внимание на затылочную зону головы. Потому что лобно-затылочные мышцы взаимосвязаны. Если часто клиент сидит за компьютером, такой неподвижный образ жизни, да, действительно есть натяжение фасций в теле. Это все приводит к тому, что на лице со временем появляются разные изменения. Здесь я локально при миофасциальном массаже прорабатываю прям каждую точку вот так над бровной мышцей. Вот здесь. Угу. И перехожу так на разволокнение лба. Я на этот раз чуть-чуть по-другому работаю. Угу. Можно заходить до макушки. Угу. Даже если не хочешь, здесь заломы, видите, при таких приемах образуются. Но мы потихоньку так вот разглаживая, раздвигая, смягчая ткань, вот большим пальцем локально каждую зону, не торопясь, сидя, проработаем. И того ваш омолаживающий ритуал иногда может длиться около часа, даже больше. Но я в глубокотканном лифтинг-массаже процедуру делаю где-то час, смотря еще у кого какая проблема, какой тип, на конституцию, на запрос клиента. Всегда должны ориентироваться. Во время обучения я про это тоже рассказываю. Здесь в прикрепленных сообщениях, наверное, оставлю ссылку на Telegram, я там, если что. Так. Вот, перехожу
перехожу на вторую зону. С лбом работаете очень приятно. Ну, по крайней мере, для клиента, мне кажется, это... Женя, больно? Нет? Нет. Так. Можно заметить, да, вот, при разводнении, при таких приемах улучшается кровоток, вот, краснеет, легкая гиперемия пошла. Но после массажа я рекомендую охлаждающую маску применить. Альгинатные маски, либо по типу кожи ориентируйтесь, кремовые маски тоже подходят. Вот. Угу. Я бы здесь еще подключила бы работу сквоша. Угу. Так, я вижу, что вот в статике, да, морщина напрягается, зона межбровки. Ну, часто клиент напрягает, видимо, есть прям сильное напряжение. Я бы в таких случаях еще, вот я же работаю с мастером по телу, делаем висцеральную терапию, расслабляем все мышцы, которые крепятся к поясничной зоне, да, с массажем поясницы и животом. Висцеральную терапию можно прям в один день сделать. Вот часто ко мне приходят, локально вот так вот межбровку, носогубку показывают или напряжение в определенной зоне. Роль висцеральной терапии очень важна. Я даже в блефаропластике даю пару техник на живот. Это очень важно, если вот межбровка. То есть это все взаимосвязано. Угу. Смотри, очень хорошо вот такие маленькие скребки гуаша. Видишь, как я... Ой, я как будто тебе рассказываю. Ну, ладно, да, как есть. Угу. Угу. Видишь, захват ткани хороший. По всему лбу можно сделать этот прием. И хочу сказать, иногда, то есть это, так и есть, некоторые морщины, глубокие заломы не разглаживаются. Но, тем не менее, жизнедеятельность в этой зоне, жизнедеятельность ткани улучшается, потому что все равно здесь мы работаем на уровне сосудов, да, дренаж подключаем, лимфодренаж, и фасциальные такие приемы улучшают кровоток к этой зоне, поэтому ткани питаются. И может уйти глубина этих морщин, да? Сильное напряжение уйдет, это уже хорошо. Так, я могу потихоньку подключить чуть-чуть вот из моделирующего массажа, да, подключаю вот заднюю поверхность шеи с основанием головы, да, с затылком работаю. И дополнительно вот к этой зоне, к межбровке касается. Да и в принципе во всех терапиях массажных, особенно по лицу, без шеи ни один массаж не обходится. Это такие есть, да. Здесь все взаимосвязано. С тазовой зоной взаимосвязаны жевательные мышцы. Пояснично-подвздошные мышцы взаимосвязаны, жевательные мышцы то же самое. То есть здесь лучше, конечно, проделать комплексную работу. Я сейчас в своих процедурах лимфодренаж по телу делаю. Отечность очень хорошо уходит, цвет ткани улучшается, вообще легкость после массажа. И дополнительно с массажем лица это прям крутой такой основательный омолаживающий ритуал. Так. В принципе, я завершила. Я зону вокруг глаз не трогала. Скажу почему. Потому что я здесь проработала глазничную часть крепления круговой мышцы глаз. Когда прорабатывала здесь, я коснулась для слизной части.
да, и локально там, где у меня образуются мелкие гусиные лапки, тоже проработала, да, и в принципе этого вполне достаточно. Можно сделать уходовую масочку и все, завершить этот такой омолаживающий ритуал, завершить массаж. Спасибо за вашу обратную связь. Подписывайтесь на мои социальные сети. В первом прикрепленном комментарии и в описании я оставлю ссылки. Если хотите, мы соединим процедуру шейно-воротниковой зоны и декольте лицо все в одном видео. Оставьте свои пожелания. Не прощаемся с вами. До скорых встреч!